Всем привет! В общем, залы никто не собирается открывать. Видел много там интересных упражнений на разные группы мышц в домашних условиях. Но так как мы находимся в частном секторе и у нас есть одна очень интересная штука, то мы будем заниматься именно с ней. Сегодня делаем становую при помощи наковальни. Делается все точно так же, как и со штангой, только немножко поприкольнее и поинтереснее. Главное не травмироваться. И насчет подходов я делаю по 10, по 12, по 15, исходя из того, сколько я смогу сделать. Ну и там 2-3 круга. Так что приятных всем занятий, пока не открыли спортзал.